Всем привет, ребята! Вы на канале Зона Механиков. Сегодня покажу, как менять подшипник в рулевой колонке на китайском мотоцикле, либо питбайке, неважно. На примере вот питбайка, в данном случае Motoland VRX 250 Pit. Значит, происходит закусывание руля. Вот видите, я вывесил переднее колесо. Очень туго крутится руль. Значит, при внимательном рассмотрении снизу мы видим, что там уже что-то, пыльник закусило, что-то металлические какие-то части вываливаются, наверное, подшипника. Вот видите, сюда крутится, а назад короче, такая вот штука. Значит, что мы делаем? Снимаем тормозной суппорт, сейчас в сторону отводим. Перья откручиваем слева, справа. Перья уберем вниз. Вот. Ну и дальше будем смотреть, что нужно будет на пути следования к вот этой гайке нам еще снять. Поехали. Выставляем мотик так, чтобы колесо у нас переднее свисало над ямой, чтобы мы, когда ослабим перья, мы прям вместе с колесом, перья с осью, с колесом прям так и выйдем в яму. Так, остался последний болт. И перья пойдут вниз. Перышки выходят. Пол мотоцикла. И все ближе мы подбираемся к траверсе. Вот подшипник у нас верхний здесь и нижний. Вот нам надо добраться до нее. Заклинивает страшно, просто руль крутится очень тяжело. Что нам надо открутить? Руль открутить и снять руль вместе с этими всеми проводами в сторону отвести, то есть снять вот эту траверсу верхнюю. Руль от нее мы не будем откручивать, мы снимем руль вместе с траверсой. Сейчас открутим вот эту гайку. Вот откручиваем эту гайку, и у нас уже получается траверса это вместе с рулем начинает болтаться. Сейчас мы открутим, траверсу снимем и получаем доступ к самому сокровенному. Дооткручиваем руками эту гайку. Вот она у нас. Вот она у нас. И по идее мы можем снять вот эту траверсу. Сейчас я только камеру в сторону отставлю, потому что тяжелая эта вся навеска с рулем. Ложим на сиденье. Все, у нас открылся доступ. Полностью мы можем заменить подшипники. Берем ключ. Так, а как крутится у нас? Вот мы все сняли. Пипец, ребята, оно же вообще не крутится. Ужас.
Люфта нет. Но оно реально не крутится от слова вообще. Что, пробуем? Пошла гайка очень легко. Не надо никакие спецключи. В принципе, все. Рукой нифига. А ключом без проблем крутится. А это оно у нас вниз и норовит выпасть. Вон, видите? Что там уже развалился сепаратор. Видите? Оп, посыпались. Верхний подшипник. Сейчас мы изучим это все. Так. Вот и все, и меняй подшипники. Ставь назад. Ну надо еще обоймы будет, сейчас выпрессуем. Это мелочь. Я думал, все намного сложнее. Так. Это подшипник верхний. Подшипник нижний. Сепаратор, видимо, развалился. Вот оно и закусывало. Вот оно и закусывало. Так, теперь наша задача сбить сепаратор. Сепаратор сбить. А там будем смотреть, что дальше. Сепаратор разорвал плоскогубцами, так? Снял. Вот эта нижняя часть, она у меня слезла, не выбивать, не выпрессовывать ничего, она просто стажит от пальца. Это часть подшипника. Смотрите, никакого ни уплотнителя, ни резинки, ни сальника, ничего нет. Так, ребят, короче, этот подшипник HR32005, он не подходит на этот мотоцикл. Здесь, оказывается, стоят верхний и нижний два разных подшипника. Значит, сверху стоит, вот даже на нем маркировка есть родная, 320/22. То есть внутренний диаметр 22. Верхний, видите? Тут вал идет утолщение, и дальше уже подшипник не падает. А нижний подшипник, он имеет внутренний диаметр 23, то есть он проходит дальше. И тут тоже утолщение под подшипничек. Вот такая вот беда. Значит, заказал два таких подшипника. Ждем, пока займемся выпрессовкой. Нам нужно выпрессовать вот эти вот обоймы наружные. Канавка такая и бурт. Значит, вот это наружное кольцо подшипника, оно прессуется до упора в этот бурт. То есть только выбивать вот таким методом. Ну и верхняя снизу вверх выбьем сейчас. Так, вот, ребята, наконец пришли подшипники для рулевой колонки. Нигде нету, не так оказалось просто их купить. В интернете заказал, взял сразу два комплекта, один на про запас. Мотоленд, подшипники траверсы, CRF 250, КК1, BSE. Вот, в комплекте идет два подшипника, один нижний, один верхний.
И маркировочка на них такая вот, значит. Верхний 320-22, нижний 320-23. Этот вот 32.005, он нифига не подходит на этот мотоцикл. Почему они разные, сейчас покажу. И главное, что хотел сейчас дорогой какой-нибудь там фаг, например. Ничего в интернете нет, только китайские вот эти. Значит, смотрите, как вал вытащен. На низ садится 23, здесь вот самый большой диаметр. На всей длине вала, значит, 23. Принцип покажу, как оно. Оп. Так, а сверху садится 22. Ну, я имею в виду, естественно, по внутреннему диаметру, вы поняли. И вот он доходит до утолщения, вот до этого. И на это садится. Так, по поводу защиты от пыли. Никакой защиты здесь не предусмотрено. Вот. Я смажу такой смазкой специально, она как бы там грязь к ней не прилипает. Volkswagen какая-то смазка фольксвагеновская. Ну, не знаю, сальника здесь никакого не придумаешь. Все детали вращающиеся, что ты тут закроешь? Ни хрена не закроешь. Поэтому придется каждые 200 моточасов менять. Или сколько моточасов там прошло вот у меня до замены. Где тут мои моточасы, не понял. А, вон. Ну а каких там 200? 110 моточасов. Вот, короче, сейчас обоймы первым делом прессовываем. Получается заводом. Вот смотрим, как идет запрессовка. Оп. Оп, все. Усилие возросло. Нагрузку прекращаем. Какой кайф получается. Все запрессовано за подлицо. И нижняя за подлицо. Все красиво. Смазка вот такая. Феби Бельштейн, литиум. Значит,
Это смазка для тормозных систем, она не вытекает при нагреве, то есть всегда консистенция густая и не прилипает пыль, грязь к ней. Она белого цвета идет. Сейчас он снизу вот так будет заходить. Набиваем это все дело. Прям густо-густо. Излишки сами выйдут. И второй сразу берем. Набиваем подшипник смазкой полностью, чтобы подшипник обильно еще раз смазали и вставляем. Опускаем до сих пор, пока крыло само не будет поворачиваться. Вот, смотрите. Слабо. Проверяем люфт. Небольшой люфтик ощущается. Чуть-чуть подожму. Люфт ушел. Все, люфта нет, в таком положении я и оставлю. Теперь сверху он законтрагается. Это гайка. То есть она у нас не разожмется. Вот получается такая штука. По району прикинь, такая заставка. А слушай, как циркет. Помнишь, какой прикол был на коляске? Ты здесь поехали. Сейчас я своего выгоню с такой херней убегаешь. Держи, чтобы мотоцикл не помнил. Вот, ребята, вот так должен руль крутиться. Вот. Мне кажется, он так не крутил сейчас с самого новья. Вообще класс.